несете мир вы и покой. Наверное, ваше имя виновато, ведь мир и нет другой такой поэта из пролетариата. Из-под пера бежит строка, Амурский край в цветах и красках. Вы словно времени река, два берега, два века, чем не сказка. Несете мир вы и покой, наверное, ваше имя виновато, ведь мир и нет другой такой поэта из пролетариата. Здоровья вам и долгих лет, людей хороших и побольше рядом, а также творческих побед. Амур вас любит, вы для нас награда. Уважаемая Мира Васильевна, от себя и от литературно-музыкального клуба «Амур» поздравляю вас с 89-летием. Вы видели много интересного в жизни. Мы во многом берем с вас пример, ну, особенно как любовь к ближнему, городу, к родной стране. Ваши стихи как путеводитель по истории государства. Вы женственны и красивы. Мы рады, и я тоже, что судьба свела нас вместе. Здоровья, новых стихов. Живите долго, вы нам нужны. Мы вас любим. В день рождения с искренними пожеланиями к вам я, Тюрнева Галина. Уважаемая Мира Васильевна, поздравляю вас с замечательным днем, днем вашего рождения. Пусть этот день наполнится цветами, улыбками ваших друзей, простыми теплыми словами, что делают весь мир светлей. Пусть будет ярким настроение сегодня, завтра и всегда. И в это самое мгновение исполнится ваша заветная мечта. Уважаю, ценю, крепко обнимаю. Вы для меня пример. Никогда не падать духом. Выходить из любой ситуации, по возможности с победой. Ну и наперекор судьбе всегда-всегда оставаться веселой, жизнерадостной, доброй и быть счастливой. Спасибо вам, дорогая Мира Васильевна, с праздником, с днем рождения! Ура! Уважаемая Мира Васильевна, поздравляю вас с днем рождения. Вы замечательный человек, я вас очень уважаю. Очень люблю и всегда восхищаюсь вами. Будьте здоровы, моя дорогая, берегите себя. Вы всем нам нужны. Вы оптимистка большая, вы пример для всех нас. Я вас крепко-крепко обнимаю и желаю вам всех-всех человеческих благ. Берегите себя, Мира Васильевна. Я вас очень люблю. С днем рождения вас, моя дорогая. Мира Васильевна, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе всего-всего самого хорошего, мирного неба над головой, здоровья побольше, всего, чего сама себе пожелает. Уважаемая Мира Васильевна, от всего чистого сердца я поздравляю вас с днем рождения. Счастья вам, здоровья, долгих лет жизни. Сергей Максутов. Дорогая Мира, поздравляю вас с днем рождения.
примите от меня эти маленькие стихи. Пишу вам стих не в юбилей. На юбилей годочков мало, но человека вас светлей я редко, кажется, встречала. Спасибо, мира, за тепло, за дружбу, что ценнее нету, ведь и рядом с вами так светло. И я люблю вас, как поэта. Желаю вам невзгод не знать, любимой быть, родней, друзьями. Хочу вам, мира, пожелать подольше оставаться с нами. Я имею в виду клуб «Амур». Приходить к нам на заседание, быть здоровой, крепкой. Мы вас любим. Ольга Васильевна, с днем рождения вас! Пусть будет день рождения, но просто чудо-класс. Пусть зарастут ромашками невзгоды и печаль, и ничего из прошлого давно не будет жаль. Пусть будет в сердце радость и Божья благодать, и ваше вдохновение не покидает вас. Желаю вам здоровья, улыбок и тепла, любви родных и близких, и рядом мы, друзья. Ведь клуб «Амур» сегодня для нас, для всех семья. С днем рождения, Мира Васильевна! Ура, ура, ура! Мира, желаю любви бесконечной. Пишите теплой рукой, отправляя стихи в долговечность потомкам. Оставьте опыт нажитой. Пусть в жизни вашей быстротечной любовь в сердцах живет. Из пункта А до пункта С конечной дорога жизни вас ведет. Пусть будет все, о чем мечтается, гармонично и легко, ведь жизнь не повторяется. Сегодня вам природа улыбается светло. Солнце согревает лучиком волшебным. Вы в дом земли вошли с любовью в этот день необыкновенный. Мира, любви желаю вам и здоровья. Уважаемая Мира Васильевна, я сердечно поздравляю вас с вашим праздником, с вашим днем рождения. Желаю вам очень большого крепкого счастья, любви, а самое главное – здоровья. Будьте любимы и будьте всегда любимы по жизни. По жизни будем вас всем. Дорогая Мира Васильевна, поздравляю вас с днем рождения, желаю вам здоровья, творческих успехов и всего самого доброго. Долгие лета вам. Дорогая, любимая Мирочка Васильевна, поздравляю вас с днем рождения. Желаю от души в предюбилей, Мирочка Васильевна, не болей. Живи и здравствуй на радость людям. Все из клуба «Амур» тебя любим. Прости меня, что сегодня на «ты». Хочу быть ближе, подарить цветы. Все эти прекрасные лилии для милой Мирочки Васильевны. Для всех ты поэтический маяк. Пусть много лет будет именно так. Для меня ты лучшая, самая. Почитаю тебя, как маму я. Уважаемая Мира Васильевна, мы с вами уже давным-давно знакомы. Именно я ввел вас в литературном издании. И вот хотел бы сегодня поздравить вас с знаменательной датой, с днем рождения. Да, жизнь все изменяется, поэтому хотелось бы пожелать вам, прежде всего, конечно, здоровья. Здоровье в наше время очень важно. Дай Бог вам долгую жизнь. Пусть у вас все будет на отлично. Thank you.
клен качает головою, сосны ветками шумят и осыпан мокрой хвоей по утрам наш летний сад. Но сегодня день особый, стало солнышко добрей. У Миры день рождения и погода веселей. В честь нее все поздравления от поэтов и певцов. Поздравляем и желаем счастья, радости, стихов. Будьте, Мирочка, здоровы! Ждем от вас новых стихов! Пусть лестница счастливых лет уходит в бесконечность, и лиры негасимый свет протянет луч сквозь вечность. Пускай не омрачит беда родных и близких лица, и только радостью всегда спешат к вам поделиться. Еще хочу вам пожелать здоровья крепче, чем алмаз, чтоб даты круглые встречать случалось и не раз. Пусть карусель календаря не устает кружить, вам долгих лет желаю я творить и жизнь любить. С днем рождения, Мира Васильевна! Мирочка, солнышко, я поздравляю тебя с днем рождения. Ты яркая звездочка нашего клуба. Я желаю тебе здоровья, творческих успехов, радовать дальше на своими замечательными стихотворениями. И все это я дарю тебе. Тебе сегодня все разрешено, так распахни скорей свое окно. Там ярче всех твоя звезда зажглась, в году бывает так один лишь раз, а завтра будет новое кино. Ведь сегодня день рождения, день печенья и варенья, и тебе нельзя печалиться никак. О! Ведь сегодня день рождения, день цветов и поздравлений, день, когда тебя все любят просто так. Разрежешь именинный торт, и синева пробьется в облака. И угостишь ты всех своих друзей, и сразу станет сердцу веселей, и солнце луч мелькнет в твоих глазах. О, ведь сегодня день рождения, день печенья и варенья, и тебе нельзя печалиться никак. Ведь сегодня день рождения, день цветов и поздравлений, день, когда тебя все любят просто так. Тебя все любят.